Міста, просто зараз ми попросимо до нас приєднатися в студії нашого звукорежисера Олега. Він сьогодні ніч провів на, на Майдані в Жилетці преса, тобто в шоломі, в захисті, але при тому це не завадило йому отримати отримати травми. Зараз розповість, що, що там було, Привіт, Олеже. Як себе почуваєш? А Та так, болі мені нормально. Скажи, що що сталося? Звідки травми? Чому, чому ти? Ну я приїхав туди часька в сім, в восім вечора, можна шкапоже. Увидел из оппозиции только Тегны Бока, который там задержался на час не больше, и Порошенко. Все, больше никого не было. После этого вылез за баррикады снимать. Меня прикрыли ребята из сотни, которые стоит со стороны. Как он называется, господи? Дома профсоюзов. Вот. И вот это вот мне влетело в шлем. ТРНП. Резина. Цехумого коля, так? Да. Шлема нет. Шлем разлетелся на мелкие части. После этого такая же попала мне в лопатку слева и между двумя лопатками сзади. Нормальный травмник. Ну, ну так. Ну, мается новость таких, какие... Да Живой. Сенсей. Добрый. Можешь, а можешь скадроваться, показать? Я прошу объяснить, можешь скадроваться, показать? Да? И, насколько я понял, этот человек, который, ну, снайпер, который. Я так понимаю, что это был именно он, потому что пули летели сверху. Если, кто знает Майдан, возле конца, возле консерватории, есть, есть здание, вот его не видно здесь, это здание типа башни, я не знаю, предназначение. А, это башни, шпиль такой. Да, да. Да. Очень многие сегодня светили туда лазерами и показывали, что там кто-то есть. И если. Ну, не видно, наверное, но на плазме, видно на плазме. Я находился вот здесь возле флагштока, это то, что у меня первый раз попало, а потом я перешел между баррикадой и милицией и ходил здесь по шинам. А ага, то выходит, Майдан простреливается фактически весь. Да, он простреливается здесь. И, насколько я понимаю, те погибшие, которые, о которых ты говорил раньше, они были, если они возле арки, то скорее всего на казахском. Я слышал, что на казахском тоже вроде бы есть какие-то снайпера. Но то, что по людям из, люди, которые ходили в прессе, в шлемах с надписью пресса, в жилетках с надписью пресса, вели прицельный огонь, это, это факт. Потому что, скажу ощущение, не из приятных, честно говоря. Вот.